Декабрь. Стояла лютая зима. Сугробы были по колено. На подоконнике свеча, в камине старые поленья трещали. Танцевал огонь. Стучали ветви по стеклу. Устал он от людских погонь. И спрятался в глухом лесу. Решил, что этот Новый год встретит один и в тишине. Будет читать и пить вино, и думать только о себе. Хемингуэй, Шекспир, Толстой и старый верный добрый пес. Он разведен, как год восьмой. Что говорить, так повелось. Вдруг шорох, слышен наста хруст. Пролил вино, а сам в окно. Кричит «сидеть!» Залаял пес. Винил хрипел, словно в кино. Дверь отворил, а там она. Замерзла бедная, дрожит. «Вы как тут?» И совсем одна. Она ни слова, лишь молчит. «Входите, вот махровый плед». Слезинки все покрылись льдом. Как показалось, инцидент она назвала пустяком. Подкинул дров, читал стихи, пес от нее не отходил. Он не особо так с людьми, а с нею был довольно мил. Шло время, занималась заря, засобиралась, он слов не мог найти. Она сама словно ждала, что он не даст ей так уйти. И даже пес ей вслед скулил, как будто говоря: «Останови!» Но он уж столько лет один, и как-то все не до любви. Ее до станции он проводил, после вернулся в теплый дом. И сам тоскливо заскулил на пару с верным добрым псом. Вдруг защемило-то в груди, он бросился и на вокзал. А и не рельсы уж покрыл, поезд стрелой вдаль уплывал. Он закурил, какой осел, такую женщину сам упустил. Думал о ней и тихо брел, и сам себя в душе корил. Возле калитки женский след, пес на крыльце покорно ждал. В избе мелькнул вдруг силуэт, пот по спине ручьем бежал. Вошел на цыпочках, а там она. Не может справиться с огнем. Он сзади нежно так обнял, впредь пес не выл, вилял хвостом.